Я игрок баскетбольного клуба Киев, и я сегодня покажу, как нужно забивать сверху после пикинг-ролла. Маленький получает мяч под 45. Я ставлю ему плотный заслон. Он проходит плечо в плечо. Я беру на себя маленького. Он вытягивает большого, я проваливаюсь. И я забиваю сверху. Также это можно делать с другой стороны э, с набросом. Тренируйтесь, и у вас все получится.